Всем привет! Продолжаю перешивать ненужную ткань и в этот раз шью кота. Это подушка для клавиатуры, также подставка для запястья, а еще и игрушка для деток. Этого котика я шила для мужа, так как он много времени проводит за компьютером. Идею я увидела на Pinterest. Приступаю к выкройке. Ткань складываю лицом к лицу. Я подгибала на толщину котика. Скалываю по краям иголочками. И вырисовываю тельце кота. Бока немного округляю. Лапки делаю одинаковыми по размеру. Отрезаем. Теперь хвост. Измеряем расстояние между лапками. Туда буду вставлять хвост. Обязательно оставляем место для выворачивания. Это расстояние переносим на ткань. Также скалываю и рисую хвост. Вырезаю. Мордочку хочу сделать немного светлее, поэтому сшивать буду изнанка к изнанке. Складываю, рисую и вырезаю. По намеченным линиям прошиваю на машинке. Не забывайте про припуски на швы и оставить место для выворачивания. Прошила. Вырезаю по контуру.
На закруглениях нужно надрезать ткань, только осторожно, не порежьте строчку. Выворачиваем. Набиваем наполнителем. Хвост вставляю в отверстие и прошиваю. Карандашом намечаю очки и носик и начинаю вышивать простым стежком в 2 слоя. А шью я обычной швейной нитью, сложенной в 3 раза. Лучше, конечно, использовать мулине. На втором кругу иглу протягиваю в середину стежка первого круга. Это чтобы рисунок был плотным и без дыр и пространств. Носик вышиваю бледно-сиреневым цветом, а прошиваю его в шахматном порядке. Можно еще добавить рот и усы. Пришиваю голову к туловищу. А в завершение клею глазки и готово. Я уже пробовала его подкладывать под запястье. Это очень удобно. Подписывайтесь на канал. У меня еще много лоскутков и идей. Пока-пока!